Нам порадоваться э, талантам, которыми Господь наградил наших детей. Э, выступление нашей школы э, мы начинаем с эпиграфа, очень короткого, но замечательного и емкого стихотворения инока Филиппа э, читает это стихотворение ученик средней группы нашей школы Владимир Ларешкин. По мощности шесть строчек этого стихотворения можно было бы сравнить с поэмой. Не случайно желание читать это стихотворение у многих детей нашей школы. Мы его вчера читали, но сегодня оно эпиграфом прозвучит ко всему нашему выступлению. А в очах бескрайние стены, а на сердце псалом Давида, а в руках свеча догодила. Мы славяне, мы славим Бога, как луч солнца наша дорога. А далее мы хотим предложить вашему вниманию работу младшей средней группы. Это небольшая э, композиция. Тюльпан и нарцисс.